Ну, очень вкусные получились беляши. Если вы еще не делали по моему рецепту, обязательно сделайте. Друзья, всем привет! Меня зовут Кумыс. Вы на моем канале Поварешка. И сегодня я буду готовить беляши. Итак, для начала поставим опару. Для этого берем сухие дрожжи. Здесь 10 грамм дрожжей. Чайная ложка сахара. И я добавляю немного сливочного масла. Домашнее у меня масло. Чайная ложка, пол чайной ложки. И заливаю теплой водой, но вода должна быть чуть-чуть даже горячая. Ну, не сильно, чтобы дрожжи у нас не сварились, но она должна быть прям тепленькая. И оставляем, чтобы у нас дрожжи поднялись. Примерно 10 минут. Итак, друзья, опара у меня готова. Дрожжи поднялись. И теперь будем делать тесто. Ставить тесто. Так, значит, для этого нам понадобится теплая вода. Вот здесь я уже налила стакан воды. И еще наливаем 1 стакан. И добавляем нашу с вами опару. Так. Далее сюда же мы так добавляем соль. Ну, соль по вкусу, ну, примерно здесь чуть больше столовой ложки. Ну, пусть будет столовая ложка. Хорошенечко размешиваем. Так, и добавляем подсолнечное масло. Ну, примерно где-то, наверное, 2 столовые ложки. Все хорошенечко размешали. И теперь будем добавлять постепенно муку. Муку обязательно просеиваем. Я обычно просеиваю и потом уже просто сыплю, но в этот раз вот сразу просеиваю муку. Муку я использую высшего сорта. Тесто должно получиться не густое, но и не прям сильно жидкое. Так, здесь у меня мука 250 грамм идет в этой посуде. Вот 2 уже я чашки уже насыпала. И сейчас будем смотреть. То есть 500 грамм муки я уже использовала. Так, и еще половина. Так, и смотрим. Теперь аккуратненько все это размешиваем. И я сейчас уже буду смотреть, сколько мне нужно будет еще добавить муки. Убираем все эти комочки. И еще добавляем муки. Это получается, я добавила 3 такие чашечки по 250 грамм. Оно должно быть ближе к пирожковому тесту, но чуть-чуть жиже. Так, и еще чуть-чуть добавим. Срежешь.
Поставь на место. Сейчас еще раз скажи, еще добавим. Так, и еще раз добавим муки. Еще примерно я добавила, ну, наверное, грамм 100 муки. Так, думаю, достаточно. Оставляем теперь наше тесто примерно на час. Накрываем его и ставим в теплое место, чтобы наше тесто поднялось. А теперь перейдем к начинке. Мясо я использовала говядину. Здесь примерно 400 грамм. Уже перекрутили. И теперь к мясу будем добавлять репчатый лук. Примерно буду добавлять, ну, где-то 250 грамм лука. Сейчас вот у меня здесь 3 луковицы, но я посмотрю, сколько нужно будет. Лук мы нарезаем дольками, кубиками. Вот примерно такие получаются дольки. Итак, на фарш я добавила 2,5 лука. Сейчас это размешаем. Все-таки я решила добавить весь лук. У меня было 3 лука. Я решила все добавить. Так, этот хвостик надо убрать. И теперь сюда на фарш добавляем соль. Соль по вкусу. Черный молотый перец. Тоже по вкусу. И чуть-чуть можно добавить подсолнечное масло. И все теперь хорошо размешиваем. Все, начинка у нас готова. Тесто, думаю, тоже уже готово. Скоро начнем жарить. Так, друзья, тесто у меня поднялось. Я чуть-чуть добавила муки, так как оно было сильно-сильно жидкое. Теперь, значит, потихонечку берем и будем сейчас делить на дольки. Так. Чтобы не прилипало, работаем подсолнечным маслом, намазываем руки. И делим сейчас на кусочки, будем делить. Так. У меня получится 3, да? Сейчас. Вот такие получаются лепешечки. Или как еще лучше назвать. Так вот. И теперь сюда на тесто будем накладывать фарш.
И теперь хорошенечко мы его закрываем. Надо хорошенечко закрывать, чтобы, когда будем жарить на масле, чтобы оно не открылось. Если оно откроется, то будет масло шипеть, ну и все вывалится. Так. Масло у меня уже стоит, уже на газу. Оно уже скоро будет готово. Поэтому вообще беляшовское тесто, оно самое такое у нас, можно сказать, самое такое капризное. Но беляши получается вкусненько, да, с таким тестом. Так, аккуратно положим. Вообще можно 4. У меня сковородка в этот раз большая. Можно 4 ложить. Я уже 3 положила беляша. Вот. Жарим до золотистой корочки. Переворачиваем и жарим с другой стороны. Изначально ложим швом вниз беляши. Беляши — это классика. А теперь минутка про наш другой ингредиент жизни. Наш любимый гель алоэ вера. Смотрите, это интересно. ЛР – это бренд, которому доверяю я и моя семья, а еще более чем в 30 странах мира. LR Health and Beauty – немецкая компания, которая создает продукцию для здоровья и красоты, витамины, алоэ вера, уход за кожей, иммунитет. Но LR – это не только продукты, это возможность зарабатывать, просто делясь тем, что вы и так используете сами. В компании действует автопрограмма, по которой можно получить новый автомобиль, а также путешествие за счет LR вместе с командой в лучших уголках мира. Все, что вам нужно, это телефон, немного свободного времени и желание начать. Без вложений, с поддержкой команды и готовой системой. Многие уже совмещают семью, уход за собой и работу с удовольствием и получают реальный результат. Ссылки для Казахстана, Кыргызстана и России под этим видео. А если вы из другой страны,
Просто напишите нам в Telegram или Instagram. С ЛР вы можете больше, чем думаете. Присоединяйтесь. Итак, беляши готовы. Сейчас буду пробовать. Смотрите, какое у меня получилось тесто. Прям воздушное, рассыпчатое. Ой, горячее. Беляши получились очень вкусные. Воздушное тесто. Фарш с луком сочный. Друзья, подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки, переходите по ссылке, все ссылки внизу. Также есть ссылки в Instagram, Telegram. Всем пока!